Храп – извечная проблема мужчин, особенно мужчин с избыточной массой тела. Но нередки такие случаи, когда храп вызван именно проблемами в шее. То есть, если есть перекосы, подвывихи, передняя мускулатура напрягается, не расслабляясь в течение дня, сдавливает гортань. В этом случае, если человек лежит на спине, то возникает храп. Но храп сам по себе не так страшен. Страшны его последствия, которые называются апноэ, то есть задержка дыхания во сне, которая может привести к летальному исходу. Поэтому своевременно обращение к врачу избавит вас от этой проблемы в дальнейшем.